аспект, который может вас беспокоить. Okay, the major warning also in children is the possibility of inhaling a foreign body. Some kids happen to inhale small toys. It happens quite often, more often than you may believe. So this possibility must be taken in serious consideration. I would have funny episodes to tell you about that, but we don't have time. So, but please remember that in children, acute cough is normally nothing serious, but consider the possibility of inhalation of foreign body. В первую очередь необходимо выявить, не забывать, что маленькие дети очень часто глотают посторонние предметы, и нужно проверить на заглатывание посторонних предметов. Дети могут глотать маленькие игрушки. Профессор припоминает несколько случаев, когда дети, просто у него нет времени сейчас об этом рассказывать, о том, что дети могут заглатывать маленькие частицы игрушек и так далее. Поэтому в первую очередь необходимо исключить попадание инородного тела в дыхательные пути. Если у ребенка острый кашель, то здесь не стоит ни о чем беспокоиться, но необходимо в первую очередь исключить попадание инородных тел, потому что это может привести к более серьезным состояниям. In most cases of children with acute cough, the major problem are the parents, not the children themselves. И большинство случаев острого кашля у детей это проблема родителей, а не детей самих. Поскольку родители больше тревожат кашель у детей, чем самих детей. Parents must be tranquilized and tell them that it is very unlikely that the cough is anything serious, but you have to show them that you're taking the issue seriously, not ruling it, not taking it as a minor aspect. It is important, and you have to tell the patients not to worry about and not insist to give too many medicines, so they are not needed in most cases. Поэтому необходимо успокоить родителей, если они к вам обращаются с беспокойством, что ребенок кашляет. Если у ребенка острый кашель, и вы, как он говорил, исключили все серьезные ситуации, то здесь нечего беспокоиться. Вы должны сказать об этом родителям, что здесь нет ничего серьезного, и поэтому не нужно давать им большое количество лекарств для того, чтобы вылечить их состояние. Этот кашель по-любому сам пройдет. The literature says that over-the-counter medications for acute cough are not really effective and are at least as effective as placebo. The point is that placebo is effective. So many studies have shown that the placebo effect is very powerful, even in the case of cough. So I wouldn't rule out completely the possibility of prescribing some cough sedative when appropriate. And I have told you that you should not exaggerate, but not underevaluate this possibility. Да, необходимо отметить, что большинство безрецептурных средств, которые отпускаются для лечения простуды и кашля, их эффективность сравнима с плацебо. И профессор нам напоминает, что плацебо достаточно сильное и эффективное средство для лечения кашля. Поскольку кашель самопроходящее состояние, поэтому здесь он просто-напросто советует вам не обращать большого внимания на эти безрецептурные средства, потому что они плацебо сравнимы в своей эффективности. And finally, to finish up with this topic, antibiotics are not recommended unless there is evidence of bacterial infection, and bronchodilators are not useful unless there is evidence of an underlying asthma in the kids. Да, антибиотики также неэффективны для лечения острого кашля, поскольку они не имеют под собой доказательной базы, они не лечат суть проблемы, за исключением, наверное, пневмонии. И бронходилататоры следует назначать только при астме. Они эффективны только при астме и не при одном другом случае. With this slide, I wish to try and give you or highlight some warning
aspects that may deserve to be considered accurately when you deal with a young boy with acute cough. Здесь, на этом слайде, профессор представляет вам некоторые случаи, которые вы должны очень аккуратно исключить, потому что у маленьких детей они могут наблюдаться для того, чтобы точно оценить состояние пациента. And these signs are many, but I will highlight the most important ones. For instance, when cough starts and persists after choking. Choking is closure of the airway with difficulty of breathing. В частности, профессор хочет остановиться на том случае, когда кашель начинается и длительно продолжается после приступа удушья, после того, как происходит так называемая закупорка дыхательных путей. If cough occurs during or immediately after feeding, that's a worrying symptom that should be dealt with. Кроме того, если кашель начинается во время еды или сразу после кормления, это тоже очень серьезный симптом, на который обязательно нужно обратить внимание. And of course, you should alert your doctor if the cough is accompanied by blood production, blood sputum. Okay? И кроме того, если во время кашля наблюдается кровохаркание или в слизи обнаружатся следы крови, обязательно нужно отправить его к соответствующему доктору, поскольку это может быть серьезным заболеванием. Okay. Some features, some aspects of chronic cough, chronic cough in adults. A chronic cough, I repeat, is a cough lasting longer than 8 weeks. И It's 2 months, okay? некоторые аспекты хронического кашля у взрослых, то есть тот кашель, который длится более 8 недель, более 2 месяцев у взрослых. And it is a problem that affects about 15% of the general population. 15% is a lot. Одна из больших проблем это то, что хронический кашель наблюдается у 15% общей популяции. 15%. Это очень много. The vast majority is postmenopausal females. И большинство из них это женщины в постменопаузальном периоде. At least in our countries, it's a high financial burden because the national health system doesn't pay for the cough sedatives or many cough drugs. So the patients have to pay. The patients have to pay themselves. And it's an important aspect. Кашель это очень серьезная финансовая проблема, потому что ни одна система здравоохранения не платит пациенту, не компенсирует пациенту расходы за кашель. Пациент вынужден платить за лечение кашля сам. Поэтому это представляет очень важную также финансовую проблему. And one of the most important aspects you should remember is that chronic cough has a tremendous impact on quality of life. You cannot imagine how much people can be affected by this problem. I have met people who refuse to go to the theater, even to see friends because they are ashamed to show their cough. They don't go to a library. They do nothing because they are ashamed of their own cough. Okay, so this is an enormous negative aspect of chronic cough. Кашель оказывает очень негативное влияние на качество жизни пациента. Надо понимать это, потому что профессор в своей практике встречал пациентов, которым стыдно за их кашель, они не могут выходить в общество, они не могут посещать какие-то собрания, выходить куда-то еще. Они чувствуют чувство стыда, стигматизация возникает по поводу кашля, поэтому они существенно влияют на качество жизни пациентов.